Вот что происходит, когда орхидея цветет 5-6 лет, а ее не пересаживают. Сейчас поверну, и вы увидите этот кошмар. Орхидея начинает вываливаться из горшка. А почему это происходит за вот эти 5 лет? Добрый день, друзья! Сегодня будем пересаживать орхидею Йолла. Не пугайтесь, что за моей спиной сегодня нет цветов. Я их просто отнесла в другую комнату, где происходит полив. Расскажу вам об этом в следующем видео, потому что сейчас у меня происходит большая ротация цветов. С одних стеллажей на другие. Какие-то нужно подкормить, какие-то нужно обработать, и чтобы они не стояли цветущие и не цветущие рядом, я их просто переставляю. Это то время, когда очень удобно, и для цветов это тоже хорошо, переставить их в то место, в которое вам бы хотелось, чтобы они стояли, и к осени получить новое красивое цветение. На сегодня пересадка. Пересадка необычная. Я очень долго ждала, чтобы пересадить эту орхидею, потому что она все время цветет. И, конечно, вы мне часто задаете вопросы: у меня орхидея цветет 5 лет, я ее не могу пересадить. Вот что происходит, когда орхидея цветет 5-6 лет, а ее не пересаживают. Сейчас поверну, и вы увидите этот кошмар. Орхидея начинает вываливаться из горшка. А почему это происходит за вот эти 5 лет? Да потому что она очень активно все время растит корни, но они воздушные. А в горшке за это время корни все пропали. Вот видите, у нее ствол был длинный. Он был посажен в горшок. Ну, мы поливаем, переставляем, что-то делаем с орхидеями. И вот ствол высох и вывалился. Почему я говорю, что этой посадке более 5 лет? Это потому что более 5 лет назад я сажала орхидеи с пеностеклом, чего я сейчас не делаю. А здесь вы увидите пеностекло, перлит. Это очень-очень старая посадка. И специально перед пересадкой я не стала поливать орхидею, чтобы вам было видно. Какие корни у орхидеи? Очень старые и непригодные совсем для ее обогащения влагой и питательными веществами. А вот какой все-таки корень пророс в горшок. И видите, он живой и здоровый. Ну вот, грунт. Пеностекло, а внизу перлит. Сейчас я так не сажаю орхидеи. Вот этот загнутый хвост ствола и была изначальная посадка, изначальные корни. Почему не поливала? Вот мне часто говорят: корни сгнили. Да корни не сгнивают. Корни просто высыхают. Если они сухие, видно, что они ломкие, что веломен не работает. Вот сам корень, вот эти тяжи, они тоже становятся ломкими, черными. Ну, просто орхидея так устроена. Она устроена таким образом, чтобы старые корни менять на новые. И новых-то вот какое количество. Но когда у нее нет питания, что орхидея делает? Она начинает питаться листьями. И листья теряют тургор. Ведь всего один корень находился в горшке, который я и поливала.
Да, можно, конечно, подходить каждый день, а еще лучше 3 раза в день опрыскивать эти корни, чтобы они могли как-то питать орхидеи. Но вы себе представляете, когда коллекция в 350 орхидей, и к каждой нужно подойти, ну, минимум хотя бы 1 раз в день для того, чтобы опрыскать корни. Ну, у меня же не теплица, где есть душевые установки, поверху проходит и опрыскивает все орхидеи. И корни и в горшках, и воздушные, все будут одинаково напоены водой. А мы с вами сажаем орхидеи. И все корни, которые могут питать орхидею, должны находиться в горшке. Это не природные условия, но все-таки у нас получается вот так. Сажаем мы в горшки. И корни, которые находились 5 лет в горшке, они просто очень старые. Они уже не нужны орхидее. Орхидея давно поменяла их на новые, а у меня времени нет посадить ее. А посмотрите, сколько она расцвела. Вот эти пеньки – это старые цветоносы. Это с одной стороны. А это с другой стороны. Вот так видно. И вот цветонос этого года, последний, он еще даже зеленый. Я его отрезать не стала. А если вы довели орхидею до состояния 2 листьев, и вот такое количество корней, а она все еще цветет, то она цветет из последних сил. И когда вы начинаете делать пересадку, то орхидея после пересадки может очень долго не зацвести, потому что ей нужно восстановить зеленую массу. И вот когда она восстановит зеленую массу, тогда она опять активно начнет цвести. Но не все орхидеи выдерживают такую нашу любовь. Некоторые орхидеи просто погибают, у них сил не хватает уже. Остается 2 листика, у нее нет сил для того, чтобы восстановить себя. Такое тоже случается. Ну, давайте пересаживать орхидею. Эту старую часть ствола я сразу отрезаю. Ствол так сильно задеревенел, что даже отрезать его сложно. Сухое дерево. Смотрю дальше. Вот здесь еще есть старые и сухие корни. Вот это тоже корни старые. Они уже не нужны орхидеи. Даже если вы их сейчас поместите в горшок, они очень быстро станут точно такими же, как на этом старом стволе. Все вот эти старые пеньки от старых корней. Если есть возможность отрезать сухие цветоносы, тоже отрезайте. Так как основную часть ствола я буду опять погружать в грунт, вот эти сухие старые цветоносы, они будут размокать. Это хоть сухая, но органика. И это будет питание для подур. А так как нам это не нужно, я их отрежу. Один из мифов
который я часто слышу в рассказах об орхидеях. Сухую часть ствола нужно обработать садовым варом или еще чем-то. Там вот есть какое-то отверстие. Ну вот такое. Вот есть отверстие, в это отверстие начнет проникать какая-то патогенная микрофлора. Ну, что я вам могу сказать? Не проникнет туда никакая микрофлора. Оно уже настолько высохло, что там ничего живого не осталось, а орхидея умеет сама вот эти раны залечивать. И когда она высушивает цветонос, во-первых, это уже ствол, и ствол тоже засыхает, но ничего туда не попадет. Не волнуйтесь. И еще один, самый мой любимый миф. Я рассказываю, как называется этот миф. Прежде чем посадить вот такие сухие корни орхидей, надо обязательно научить их пить воду. Вы знаете, вот кошку нужно научить ходить в лоток. И кошке можно объяснить, где находится лоток, и что там находится тот запах, который она чувствует. А вот орхидеи объяснить, что ей надо научиться пить воздушными корнями, но это бесполезно. Это даже нелогично, потому что у орхидеи все корни воздушные. И те, которые в горшке, это тоже воздушные корни. Просто нужно дать возможность орхидеи получать воду этими корнями. Вот вы ее посадите в горшок, и корни будут получать эту влагу, воду, удобрения, все что угодно. Вот сказать орхидеи «учись» – это не получится. Поэтому перед посадкой вот таких корней я обязательно опускаю эти корни на час, полтора, 2, 3 в воду, чтобы они напитались водой. И тогда делаю посадку. Вот что сейчас я и сделаю. Оставлю орхидею в воде на то время, когда я увижу, что корни впитали в себя достаточное количество влаги. А потом посажу. Ну что? Пришел прогульщик? Проспал. Пришел. Но он возмущался, что его не разбудили. О воздушных корнях у нас есть прекрасное видео, в котором я рассказываю, почему все корни орхидеи воздушные. Ссылку оставлю в правом верхнем углу экрана. Так, раз уж ты прогулял, то ложись давай вот сюда и не мешай, пожалуйста. Сёма, лежать. Любимая команда. Орхидея провела в воде 2 часа. И вот теперь можно сделать посадку. Смотрите, корни все напитались хорошо водой. А тургор, ну вот этот лист вряд ли восстановит тургор, он желтеет. А вот эти восстановят тургор. Обязательно. Но не через полчаса, а через неделю. Специально приобрела большой горшок. Он 4,5 литра, для того, чтобы поместились все корни орхидей. Смотрите, посадка получается очень высокая, если ничего не сделать. А если придержать орхидею по центру горшка и вот так поворачивать горшок, то видите, орхидея опускается все ниже и ниже. А мне нужно, чтобы она поместилась в горшок как можно глубже.
То есть орхидею я держу по часовой стрелке, против часовой стрелки, как получается. Как я называю это, как корни легли. Можно рукой еще немножко помочь. Видите? Посадка будет глубокая, и ее опять хватит на 3, ну, максимум, наверное, 4 года. Вот так. Грунт. Кора плюс керамзит. Кора мелкая. Я всегда постукиваю по горшку для того, чтобы равномерно распределился грунт. И стараюсь засыпать все корни грунтом. Но при этом шея орхидеи должна остаться на поверхности грунта. Шею засыпать ни в коем случае нельзя, иначе орхидея может начать гнить. Ну а поливать буду, как всегда, когда просохнут корни, и этой орхидее потребуется обязательно удобрение. Нужно после пересадки будет ее подкормить, восстановить. Вот она пойдет как раз на стеллаж, там, где я поливаю орхидеи с применением аминосила. До новых встреч, друзья! Увидимся на канале.